Всем привет, с вами Илья, и сегодня мы будем выживать в двух водных блоках. Мы в море. Тут водорослей много, и у нас есть тут сундук. Тут мало чего тут есть. Такого себе. Камни. Все для выживания начального. Вот только как еду добывать. Ладно. Сначала я возьму камень. Сделаем вот так. Сначала расширим примерно вокруг двух блоков, чтобы было хоть трошки места. Ну, для начала хватит. Двух блоков так. Чё так долго не выходили видео там? Потому что сейчас школа начинается. И, тяжело снимать. Но я попытаюсь эту рубрику закончить. Она закончится, как весна уже будет кончаться. Примерно. До зимы закончится. Бо зимой будет зимняя рубрика. А это весняная. Так, как у меня сейчас ничего нема. Да. Стоп, подождите. Я когда заходил вот так, до начала этого, тут был росток. Подождите, у меня глюк. Все, я перезашел и... О, он появился. Глюк пришел. Что ночью делать? Сначала будет нелегко. Надо тут сделать вот так. И ко мне маленький гость пришел. Я беру деревянный меч, и мой гость. Гость! Ай! Не, один гость. Я уже думал два. Пока еще буду ждать, пока он вырастет. Что ночью делать мне? Верстак я не могу сделать. Значит... Вот, 30 штук. Так.
Блин, не там поставил. Только профукал. Вот тут. Не. Тут. Тут. Я хочу сделать шахту. Надо дышаться. И кушать уже хочу. Идеально. Еще камень закончился. Да он еще кто придет? Вот это еще чудо не хватало. Пришло. Вообще не погубить. Зато 2 золота уже есть. Я сейчас сделаю день, потому что ночью тяжело, дерево не вырастает, и мне очень тяжело. Все, я установил день, чтобы не так было темно. Выбраться я не смогу. Еще последний стак. Придется с земли. Все, я кушать хочу очень. Было бы хорошо, если в начале сразу был бы трезубец. Ой, плоховато, плохо. Ну, конечно, 2 раза. О, зато меня хорошо сделал. Я же на сложной гуляю, а на сложной все. Он же убивает с 3 ударов, а если на зомби росли в воду, то убивает с 2. Не зачарованным даже. Умер.
И теперь я почти что сделал эту штуку. Только последняя штука осталась. Все. Все, теперь надо выплывать. Ладно. Только кажется, да. Так и думал, вода осталась. Ну, придется так сделать. Вот как раз. Блин, это много можно. Что сделать? Я не знаю. Начинается снова. Ой. Я вернусь, когда... Все, я продолжаю, я докопал. Только проблема, как я потом... Буду сюда подниматься, но... Ничего. Тридцать первый уровень. На 13-м уровне буду уже копать. Железо. Так. Да, докопал я. Теперь как убираться? Идейка. Ты. Оп.
Ничего нового не изменилось. Ну, зачем? Мне надоело уже. Не растет. Ну, что не растет, не хочет. Ну, значит, буду... Ну, вообще отлично. 18 ко мне осталось, это слишком мало. Ой, 16. Помолился. Ну, не хочу, чтобы он был сразу в блоку. Что-то у меня есть. Андезит есть. Ладно. Сейчас ночь. Это плохо. Ладно, буду плавать и шукать. Шукать сокровища. Хоть как-то. Самый нубский меч. Отлично. А еще. Так быстро меня убивает, за минуточки. Ну, ой. Даже не радость. Даже еще хуже. Все против меня.
хочу убить этого утопленника. С трезубцем, потому что с трезубцем будет хорошо. Я его убью. Вот он. Ой, господи. Да еще вздыхать не хватало. Я вас буду убивать. Ой, что-то не по плану пошло. Трезубец. Нету. Шелка. Трезубец. Наконец-то. Я начала вести. Он почти что полный. Капец. Почти что полный. Ай! Ну, проблема за проблемой. Ныряй и валим. Низом буду долго гнаться. Оторвались. Наверное, забили, как всегда, на меня. Наверное. Не убил все равно. Дальше идет и идет. Где я потратил один камушек? Ну хотя он тут. Да, наконец. Да, золотых слитка. Мы богаты. Серия уже как полчаса идет. У меня водоросли есть, трезубец есть. А еще солнце встает, ес. Я и водоросли подобываю. Водоросли есть. Пожарю их и буду жрать. Но все равно их тут много.
Конечно, я в море выживальщик, ну, выживаю не так хорошо. Пока еще. День уже. День уже, а тут у нас пожарили бы. Да ну растишь ты. Расти быстрее. Ладно. Я вернусь, пока оно вырастет. Я продолжаю его. И оно так долго росло. Вот такое маленькое дерево. Скоро расти хоть будет. Долго ждать. Она такая маленькая, я так долго ждал. Она выросла. Это ужас. Полчаса ждал. Сломался меч. Я думал, это дерево никогда не вырастет. Я сделаю сначала кирку. Ну, кирку только одну. И у меня это такое. Делаем так.
Это будет железо. Оба-на.